Это новости на БТБ. Здравствуйте. В Шахтерске произошло столкновение между силовиками и террористами. Есть потери с обеих сторон. Точное количество погибших военных уточняется, сообщил Алексей Дмитрошковский, пресс-офицер АТО. В то же время а громадские ТВ сообщают о 21 погибшем десантнике и обстреле сила АТО системами ГРАД с четырех сторон. По предварительным данным, раненых силовиков вертолетами транспортируют в Днепропетровск. Подразделения сил То освободили от боевиков населенный пункт Новый Свет в Донецкой области, а в районе Суходольска, Луганской области, украинские силовики уничтожили вражеский град. Об этом сообщил председатель гражданской инициативы «Право справа» Дмитрий Снегирев. Он подчеркнул, что это была одна из трех огневых точек, которые активисты обнаружили в данном районе. Кроме того, по их информации, происходит перегруппировка боевиков в направлении Суходольска. А в Северодонецке добровольческий батальон «Луганск» обезвредил группу боевиков. Среди военных один раненый со стороны террористов 15 убитых. Российские вертолеты за сутки четыре раза нарушили границы Украины, а боевые самолеты трижды. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Он отметил, что авиация вторгается в воздушное пространство Украины на малых высотах на глубину 10-15 километров. Также по информации Дмитрия Тымчука, со стороны Российской Федерации был совершен артиллерийский обстрел украинских военных возле населенного пункта Макарова и минометный в районе Червонопартизанска. Из градов, минометов и артиллерии боевики обстреляли позиции силовиков на территории аэропорта в Луганске, а также в Березово, Мариновке, Ильинке и Авдеевке. Украинских пограничников отвели на безопасные рубежи. Подразделение находится вне зоны обстрелов со стороны России и боевиков. В то же время еще четыре госпитализированных в России военных вернулись в Украину. Их доставили самолетом из Ростова-на-Дону в Одессу. Ранее Федерация передала Украине 9 раненых солдат и тела четырех погибших. Россия закрывает пункты пропуска на границе с Украиной. Из-за боевых действий в районе украинских постов Должанский, Червонопартизанск и Мариновка Южное таможенное управление России приостановило работу таможенных постов в Новошахтинске, Гуково и Куйбышево. Президент Украины Петр Порошенко подписал закон о ратификации соглашений с Нидерландами и Австралией. В соответствии с документом Австралия получила право направить в Украину полицейский, военный и гражданский персонал. И наша сторона обязана предоставить австралийцам свободу перемещения, необходимую для их работы информацию. Нидерландам Украина передала полномочия на проведение расследования аварии Боинга. Представители этой страны будут руководить общей миссией. Всему персоналу разрешили иметь при себе оружие. Всего в Украину прибудет не более 700 представителей миссии. Группа международных экспертов миссии ОБСЕ приступила к работе на месте падения Боинга. Специалисты осмотрели территорию, на которой находятся части самолета. После выполнения своих функций миссия благополучно вернулась на место базирования. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко во время телефонных переговоров с премьерами Нидерландов и Австралии. Глава государства также отметил: что с 1 августа на месте падения Боинга в ежедневном режиме смогут работать специалисты гражданской полицейской миссии. Однако Петр Порошенко отметил, важно, чтобы боевики поддерживали решение о прекращении огня в радиусе 20 километров, так же как это осуществляют силы антитеррористической операции. 20 заложников с каждой стороны будут освобождены в ближайшее время. Такие результаты прошедших в Минске переговоров контактной группы по мирному урегулированию кризиса на Донбассе. Об этом сообщил бывший президент Украины Леонид Кучма, принимавший участие в переговорах. По его словам, также достигнута договоренность о передаче личных вещей погибших на борту Боинга. В ближайшее время будут определены дополнительные маршруты для экспертов, выезжающих на место катастрофы. Сегодня в Минске продолжится работа группы на уровне экспертов. Сенат США просит Барака Обаму признать ДНР и ЛНР террористическими организациями и внести их в черный список. По их утверждению, такой шаг может привести к серьезным осложнениям для России. Соответствующую петицию подписали 19 американских сенаторов-республиканцев. Теперь слово за президентом США. Ранее Министерство финансов США уже ввело санкции против ДНР и ЛНР. Сенат США утвердил Джона Тефта в качестве посла в России. Голосование проводилось путем опроса присутствующих. Ранее американский сенат единогласно проголосовал за утверждение кандидатуры Тефта. На эту должность его выдвинул президент Барак Обам. Россия уже дала агриман на назначение Тефта новым главой депредставительства США в Москве. Напомним, что ранее Джон Тефт возглавлял посольство США в Литве, Грузии и Украине. Его называют лучшим из американских послов. За невыполнение экономических санкций против России страны Евросоюза будут наказывать штрафами. Правда, их размер и процедура взыскания еще не разработаны. Об этом говорится в официальном журнале ЕС. Напомню, с 1 августа Евросоюз ограничивает доступ российских госбанков на европейские рынки капитала. Запрещает европейским компаниям поставлять технологии и оборудование для российских нефтяников, а также вводит эмбарго на новые контракты по торговле с Россией оружием. В санкционный список попали пять крупнейших российских банков. Сбербанк, ВТБ, Банк, Газпромбанк, Внешэкономбанк и Россельхозбанк. Около четырех тысяч заемщиков военнослужащих обратились в банки относительно пересмотра условий кредитных договоров. Из них более чем по трем с половиной тысячам случаев условия кредитования пересмотрены. Такую статистику приводит пресс-служба Нацбанка. 28 июля регулятор обратился с письмом к банкам, в котором напомнил о необходимости строгого и безусловного соблюдения положения закона в Украине и рекомендации НБО. Невыполнение законных требований является основанием для применения к нарушителям адекватных мер воздействия, отмечается в письме. Напомню, 8 июня вступил в силу закон, который запрещает начислять штрафные санкции военнослужащим за невыполнение ими обязательств перед предприятиями всех форм собственности, в том числе банками. Также мобилизованные освобождаются от уплаты процентов за пользование кредитом. Сегодня в Славянске возобновят работу все маршруты троллейбусов, сообщают в мэрии. Город полностью газифицирован. На 100% восстановлена подача воды и света. На самых загруженных перекрестках действуют светофоры. Санэпидемслужба завершила анализ воды в водоемах и колодцах. Ее качество отвечает норме. Налажен также регулярный вывоз мусора. Кроме восстановительных работ в городе идут и плановые. К отопительному сезону уже подготовили 18 котельных и заменили 600 метров теплотрассы. 29 детей-сирот из Харциска вывезли в Запорожскую область. Дети доехали благополучно и разместились в одном из центров социально-психологической помощи. Об этом сообщили в Донецкой облгосадминистрации. Высшее образование в Украине перешло на новый уровень. Петр Порошенко подписал соответствующий закон. Документ определяют госполитику в сфере высшей школы, порядок лицензирования вузов и аккредитации специальности. Кроме того, отныне для учебных заведений не будет уровня аккредитации. Ведут научную степень доктора философии, создадут нацагентство по качеству высшего образования. Закон также предусматривает социальную защиту студентов. Беларусь сняла ограничения на поставки украинского картофеля от 10 июля этого года. И с сегодняшнего дня возобновится экспорт продукта. В то же время Россия с 1 августа запрещает возить из Украины сою, соевый шрот, подсолнечник и кукурузную крупу. Ограничения могут коснуться и лука. Причина якобы засорения нашей продукции с семенами карантинных сорняков. За последние дни Россия запретила ввоз украинского сока, плода, овощных и рыбных консервов. Еще раньше под запрет попали молоко, молочные продукты и свинина. Ну а на Михайловской площади в Киеве ночью горели палатки. Возгорание произошло со стороны улицы Трехсветительская. Об этом сообщают в соцсети активисты. А на Дарнинском шоссе в столице сильный пожар. Горит территория деревообрабатывающей фабрики. На месте работает 12 единиц техники. Есть угроза перебрасывания огня на складские помещения. На место событий выехала наша съемочная группа. Подробности уже в ближайших выпусках новостей. С 1 августа российский интернет под контролем ФСБ, ведь в России вступает в силу закон, который позволяет Федеральной службе безопасности беспрепятственно получать все личные данные пользователей, зарегистрированных на российских интернет-ресурсах. Согласно закону, это касается и граждан Украины, которые пользуются социальными сетями и электронной почтой в доме Неру. Чтобы обезопасить себя, СБУ и эксперты рекомендуют воздержаться от их использования. На этом у меня все. До встречи.